хватает свежести. Чего-то нового на это истлевшее дерево. Что-то просится, и это зовется смелостью не тянущей в пропасть, а заставляющей стоять первыми. И падать вниз снова не хочется, Господи. Можно в этот раз я попробую больше крыльями потрогать снежные невесомые полости. Такие же гладкие и такие же сильные. Эта зима трогает мои струны, ласкает гриф и вьюгой своей трескает мою кожу. Я очень хочу прочувствовать этот миг, когда мы с ней вдруг сильно станем похожи. Рука к руке мы трогаем этот лед. И ледовитыми станут наши цветные моря. Мы нежданно стали похожи. 18-й год, только никак не пойму. Я на нее или она на меня?